Всем привет, с вами ГФФ. И сегодня я расскажу историю, которая произошла со мной, с моим другом в лесу. Спрашиваете, почему в лесу? Потому что мы поехали тогда в лес. Значит, собрали мы с Юрой, с моим другом, палки, развели костер. Мы там потом с ним что-то болтали, и подошел папа. И поспорил с нами, что сможет потушить костер. Мама ответили, ну попробуй. И он кинул баллончик прямо в костер. Погромче говори. Он кинул баллончик прямо в костер. И рвануло. И мы тогда были в офиге с другом. Это что было? Ну, вы поняли. Ладно. Это была моя еще история. Всем удачи и всем пока.